перед нами кинокадры с фильма для детей. Художник, создавая комбинированное изображение, нарисовал яркую радугу в лесу и не учел, что солнце светит в глаза наблюдателю. Но радугу можно увидеть, если солнце находится со стороны наблюдателя. Поместим осветительный прибор «Наше солнце» со стороны наблюдателя, кинокамеры. В искусственном дожде видна радуга. Переместим источник света, и эффект исчезнет. Вернем прибор в прежнее положение. Явление, которое мы наблюдаем от миллиардов дождевых капель, можно понять, рассмотрев ход лучей от каждой отдельной капли. Поместим колбу с водой перед источником света. На экране с круглым отверстием возникает тусклая радуга. В результате сложного хода лучей светового пучка и явления дисперсии, вышедшие из колбы лучи образуют конус. Причем угол раствора для красных лучей больше, чем для фиолетовых. Поэтому, как и в настоящей радуге, внешняя полоса здесь красным цветом. Для капель малых размеров оказывается существенным явление дифракции. Дифракционная теория позволяет по виду радуги приближенно оценить размеры капель, на которых она возникает. Капли диаметром 1-2 мм создают яркие фиолетовые, зеленые и красные дуги. А более мелкие капли диаметром до 0,1 мм бледную расплывчатую радугу. Проблема света неба и зари всегда занимала человечество. Почему с удалением от зенита окраска синего неба становится более блеклой? Откуда происходит красный цвет неба при закате солнца? Ведь бесцветная тонкая оболочка атмосферы Земли располагается на фоне черного космоса. Главную роль в окраске атмосферы играет рассеяние света на флуктуациях плотности воздуха, которые образуются в результате хаотического движения молекул. Солнечный свет, который содержит все цвета спектра, рассеивается на флуктуациях. Их размеры достаточно малы по сравнению с длиной световых волн. В этих условиях, как показал Релей, коэффициент рассеяния обратно пропорционален четвертой степени длины волны. Поэтому рассеивается в основном коротковолновая часть спектра – фиолетовые, синие и зеленые лучи. Представим себе, что в демонстрационной трубке заключена вся многокилометровая толща земной атмосферы. Движение источника белого света вдоль трубки моделирует движение Солнца от зенита до горизонта. Когда Солнце садится, его лучи проходят сквозь все более толстый рассеивающий слой атмосферы. В зимний морозный день можно наблюдать белесый цвет неба у горизонта, тогда как в зените мы видим отражение неба в зеркале, оно имеет ярко-синюю окраску. Солнечный свет рассеивается не только воздухом, но и частицами пыли и кристалликами льда. Смоделировать это явление можно с помощью простой химической реакции. Добавим в раствор гипосульфита слабый раствор соляной кислоты. В результате реакции начинают выпадать в осадок частицы серы, которые рассеивают белый свет. Размер частиц постепенно увеличивается. При этом зависимость коэффициента рассеяния от длины волны оказывается более слабой, чем в законе Релея. Обычный человек наблюдает закат группирующимся в облака, которые светятся то мрачными, зловещими тонами, то
то мягкими, теплыми. Для того, чтобы изучить великолепную последовательность цветов, быстро меняющиеся оттенки, переходы от синевы дня к глубине ночи, нужно наблюдать закат в его простейшей форме на совершенно безоблачном чистом небе. Полярные сияния с незапамятных времен привлекали внимание людей. Небесному огню приписывали таинственную силу, считали то плохим предзнаменованием, то счастливым знаком. Современные научные исследования показали, что полярные сияния – результат сложных процессов взаимодействия магнитосфер Солнца и Земли. Солнечный ветер, состоящий из протонов и электронов, при подходе к Земле взаимодействует с ее магнитосферой. Электроны и протоны захватываются силовыми линиями магнитосферы и оттесняются к полярным областям. Происходит возбуждение атомов и молекул газов в верхних слоях атмосферы, что приводит к протонным и электронным сияниям. Обычно наблюдаемое яркое полярное сияние имеет электронную природу. Для того, чтобы это подтвердить, в 1975 году советские и французские ученые осуществили совместный космический эксперимент по искусственному возбуждению полярных сияний в северном полушарии. Магнитная силовая линия, связывающая Архангельскую область с южным полушарием, проходит через остров Кергилен в Индийском океане. Отсюда в космос с помощью ракеты были подняты электронная пушка и плазменный генератор. С высоты более 100 километров электронная пушка инжектирует быстрые электроны под малым углом к магнитной силовой линии, а плазменный генератор нейтрализует статический заряд ракеты. Менее чем за секунду, преодолев 100 тысяч километров, электроны достигают района Архангельска. Путь их вторжения отмечают высокочувствительные радары. Тысячекратно усиленные приборами, на экране возникает луч рукотворного полярного сияния. Перед нами уникальные фотографии полярных сияний. Наблюдая и изучая эти явления, мы приближаемся к познанию тех грандиозных процессов, которые протекают в магнитосфере Земли и охватывают расстояние в тысячи километров околоземного пространства. Запечатлеть полярные сияния в динамике достаточно трудно. Светомузыкальная модель помогает нам представить красоту и величие природных полярных сияний.